Это, пожалуй, единственный подтвержденный случай, когда горный козел убил человека. Это произошло 16 октября 2010 года в национальном парке Олимпик, расположенном на полуострове Олимпик в штате Вашингтон. Как все происходило? 63-летний турист Роберт Бордман отправился в поход с женой и подругой по популярной тропе в национальном парке Олимпик, потому что это недалеко от города и это очень живописное место. Козел начал вести себя агрессивно, когда Бордман, его жена Сьюзен и их подруга Уиллиц встретили животное на тропе. Уиллиц сказала мужчине, что нужно идти обратно вниз по тропе, чтобы прогнать козла прочь. Мужчина стал кидать камни в козла. Никто не видел нападения, но Уиллиц сказала, что она и жена Бордмана слышали, как он стал кричать. Другие знакомые, Джессика и Билл, и трое их детей тоже пошли по этой тропе. Когда они добрались до верхней части тропы, они нашли Уиллиц, которая держала мобильный телефон в руке. Уиллиц сказала им, что горный козел напал на Бордмана и что козел не позволяет им подойти к нему. Бордман лежал неподвижно на тропе, в то время как животное стояло над ним, вспоминала Джессика. Горный козел был ужасно агрессивным, говорила она. Он не двигался, он смотрел на нас. Джессика, бывший смотритель парка по обучению оказания первой помощи, добралась до Бордмана через час и сделала ему искусственное дыхание. У мужчины не было пульса и хлестала кровь из бедра. Тем временем другой турист следил за козлом, который по-прежнему был рядом. Вскоре местный врач наткнулся на группу и взял координацию по спасению на себя. Береговая охрана США прибыла на вертолете через 20 минут. Они забрали Бордмана из парка. Шум вертолета напугал козла, и он убежал прочь. Мужчина был доставлен в медицинский центр Олимпик в Порт-Анджелесе, где он был объявлен мертвым из-за большой кровопотери с глубокой раны на бедре. Бордман умер после попытки спугнуть горного козла в верхней части хребта, сообщили представители службы национальных парков. Позже рейнджеры нашли того козла, он был известен своим агрессивным поведением, и убили его. Возможные причины нападения этого горного козла. Около 300 козлов живут в национальном парке Олимпик, и рейнджеры отслеживали 8 из них, которые действовали агрессивно по отношению к людям, прогуливающимся по тропам. Рейнджеры периодически взрывали нелетальные петарды и погремушки перед животными, которые не являются аборигенами для этих гор. Они были завезены, чтобы держать их подальше от приближающихся людей. Трудно понять, что мотивировало нападение козла. Ветеринары взяли образцы тканей, чтобы проверить на наличие заболеваний, но ничего не было обнаружено. Травоядные, как горные козлы, восприимчивы к бешенству, но инфекции встречаются редко. Возможно, что козел стал очень агрессивной особью, или это были проблемы с идентичностью. После нападения козел стоял над телом почти час. Такого рода проявление доминирования распространено среди зубров, которые побеждают в бою более молодых соперников. Они это делают, чтобы произвести впечатление на оставшуюся часть стада, но практически ничего не известно о подобном среди горных козлов. В общем, у зубров гораздо больше шансов нападать на туристов. Переселение горных козлов. Горные козлы впервые были завезены в парк в 1920-х годах, но тогда люди не учли, что в горах на полуострове Олимпик нет природных источников соли, поэтому они были вынуждены искать альтернативу. По мере того, как люди стали посещать парк и иногда мочиться вдоль троп, козлы узнали, что человеческая моча является хорошим источником минералов и соли. В основном козлы пристрастились к поиску мочи, которая заставила их отправляться в районы парка, где люди часто бывали. Они стали рыть и искать мочу, пот или любые продукты, которые могли оставлять после себя туристы. Это безумное поведение по поиску само по себе необычно, особенно потому, что это означает, что они стали проводить больше времени ближе к людям, что никогда не наблюдалось до этого. Поведение стало все более опасным для посетителей, и с целью контроля горных козлов службы национальных парков, сославшись на смертельное происшествие 2010 года, решили обезопасить людей от всевозможных нападений. В 2018 году они предположили, что наглое нападение животного на человека было продиктовано его стремлением найти соль и минералы, которые люди оставляют после себя. Но не только их поведение по отношению к людям стало проблемой, но это также привело к потере многих растений и почв. В парке начали устанавливать GPS-ошейники, находить козлов и с завязанными глазами по воздуху перемещать в парах в другие близлежащие леса.
По подсчетам, они уменьшили популяцию горных козлов на 90%, переместив в общей сложности от 625 до 675 козлов. Горный козел убил медведя-гризли. Туристы в конце сентября 2021 года в Канаде обнаружили тело самки медведя-гризли недалеко от популярного пешеходного маршрута. Чиновники поначалу не были уверены, что убила самку гризли, которая была ранена вокруг шеи и подмышки. Вскрытие животного указало на удивительного виновника. Судебно-медицинское вскрытие подтвердило, что раны, полученные перед смертью, соответствовали размеру и форме рогов горного козла, сказал Дэвид Ласкин, эколог дикой природы в парках Канады. Расположение ран на шее и подмышке гризли позволяет предположить, что козел, когда на него напал медведь, смог проткнуть медведя своими рогами. Когда медведи-гризли нападают, они, как правило, сосредотачиваются на голове, задней части шеи и плечах жертвы, и обычно это происходит сверху. Поэтому, в свою очередь, защитная реакция горного козла будет защита с помощью своих острых рогов, сказал Ласкин. Я предполагаю, что горный козел добился успеха в этом случае и поменялся ролями с гризли. Хотя горному козлу очень редко удается пережить нападение медведя, не говоря уже о том, чтобы убить его, это не является чем-то неслыханным. В прошлом сообщалось о других случаях, когда горные козлы, защищаясь, убивали медведей, сказал Ласкин. Это не совсем удивительно, так как горные козлы – это сильные животные, которые хорошо оснащены, чтобы защитить себя. Эта самка была довольно небольшой, даже по сравнению с другими, которые могут достигать 360 кг, что более чем в 5 раз превышает вес мертвого гризли. Вскрытие также показало, что медведица за всю свою жизнь не родила ни одного детеныша, что говорит о том, что она еще не полностью созрела. Что нужно делать, если на вас напал горный козел? Нападения горных козлов на людей крайне редки, и практически ничего не известно о спровоцированном нападении со смертельным исходом. Животные обычно становятся агрессивными только тогда, когда они чувствуют себя в ловушке, так что не забывайте оставлять им путь для побега. Если козел подходит к вам близко, попробуйте принять агрессивную позу и бросить в атакующего камни. Хотя попытка испугать их забрасыванием камней, похоже, не испугала козла, который убил мужчину. Подобный подход, как правило, очень хорошо работает против копытных. Если камни не отпугнут животное, у вас серьезные неприятности. Ваш последний шанс в бою – это схватить козла за рога. Горные козлы могут мотать головой быстрее, чем другие копытные, как карибу и лоси, и их рога очень острые. Индийские племена использовали рога в качестве оружия. Рогами горных козлов они могли проколоть сердце медведя-гризли. Горные козлы достаточно сильны, они могут быстро освободиться от хватки за рога, так что вы не сможете удерживать козла очень долго. Если вы не можете остановить атаку, то желательно позвать на помощь, и лучше с ружьем. На этом все о горных козлах. Подписывайтесь на канал, если не подписались, и до скорой встречи. Всем пока.